Всем привет, с вами Тёма, и сегодня мы будем делать такую маленькую распаковочку на детскую игрушку Play-Doh. Мы, конечно, уже распаковали ее. Вот такой вот Play-Doh. Это было у нас 8 пачек, но я открыл уже одну. И вот, короче, мы сейчас распаковываем сюда. Синий. Так, синий, давай. Вот, короче, вот такой цвет есть. Такой цвет есть. Такой цвет есть. Такой вот цвет есть. Так, такой вот цвет есть. Вот так вот, короче. Достанешь сам или нет? Тихо! Тихо. Так. Сейчас выкину. Ну, вот и синий. Все, последние цвета. Так, баночки вот тут вот. Мы их откатили в другую сторону. Поздоровайся, кстати, еще. Всем привет. Скажи, мы распаковываем игрушку. О! Скажи, мы распаковываем игрушку. Максим. Скажи, мы распаковываем игрушку. Тут закрыт, тут уже больше ничего не надо. Так, мы сейчас... Короче, вот такие вот цвета, вот такой вот. Давайте это. Давай. Будем смешивать их? Да. Давай смешаем все вместе. Да. Подожди, стой, ну ты сел. Вот давай синий. Подожди, ну дай. Сейчас мы смешаем все вместе. Дай. Стой, ну не трогай, ну, поставь. Положи. Каждого цвета по чуть-чуть. С лавандовым. Со всеми цветами. Мне почти Уже получается что-то какашка какая-то. Видно. Ну подожди, ну не трогай. Зачем ты это налепил? Это другой цвет. Так вот. Потом и последний цвет, который у нас есть. Вот так вот. Все. А это тут. Не, я взял его. Я уже взял его. Вот, видишь? И Не посиний. надо. А синий. Вот, короче, что получилось. Сейчас я его смешаю и быстро этот. Синий я тоже добавила. Сейчас я быстро смешаю его. И получится что? Какой-то радостный. Максим, отойди, ну. Кажется, я показываю вам язык. Вот, короче, вот что-то получилось наподобие такого. Я сейчас его смешаю еще раз. Максим, подожди. Да, кстати, дай мне желтую. Я не брал вроде бы желтую. Да, я не брал желтую. Так вот, короче, получается уже что-то... Вот такой же. Кашка-маляшка. Это. Кашка-маляшка какая-то получается. Я синий смешаю. Какой получится этот цвет? Сейчас, подождите. Максим, слезь газет. Не лазь по газете. Газета нас защищает, чтобы мы не выползли пол, да? Давай. Так вот. Получается. Вот что получается. Смотри, что получилось. Дай мне. Давай все вот это еще смешаем, вот это смешаем. Все. Давай еще смешать. Мешаем, мама. Скажи, у меня сейчас появится канал. Да. На ютубе. Да. У Максима появится канал уже на ютубе сейчас, на котором будет залито это видео. Если вы смотрите, поставьте лайк большой. О, у меня такое получается фиолетовый. И подпишитесь на канал, да? У меня такое нету. Вот. Это. Нет, есть такой цвет. Нет. Вот. Да нет. Очень-очень фиолетовый. Покажи. О. Точно, нету такого. Вот что у меня получилось. Вот такая вот кашка-маляшка какая-то. О. Вот что у Максима получилось. Фиолетовый. Так вот. Короче, очень хорошая игрушка. Я вам скажу, заказывайте с Алиэкспресса, просите у мамы своих или у папы. О, смотрите, у меня получилась вот такая ягодка. Тихо. Ой, вишня. Вот. Короче, получается серый цвет. Чего я молюсь? Ну, просите у мамы, у папы или купляйте сами, если вы взрослый. Купляйте, очень хорошая игрушка, скажу вам. Сам игрался очень давно уже. У меня уже есть, ну, вроде бы еще там осталось чуть-чуть. У меня есть одна баночка, там, то в ней вообще столько цветов много.
Так что купляйте, очень хорошая. Она мне уже год лежит, засохла, и потом я ее короче, заморозил ее. И потом обратно разморозил, чтобы лепилась. Ну, я не помню, где она, да, Максим? Скажи, поставьте лайк. Ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал, а точнее на Максима канал. Покажись. Что тебе не видно? Пока-пока. Нет, не пока-пока. А что? Скажи, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Как твой на канал называется? Макс? YouTube. Нет. Как твой называется канал? Макс ТВ. Макс ТВ. Макс ТВ, короче. Макс Подписывайтесь ТВ. на его канал, очень хороший канал. Будем вылаживать больше видео, разные распаковки, челленджи, да? Будем челленджи устраивать? Да. Да? Также подписывайтесь на мой канал Тёма Ютуб. Я снимаю разные игры ВКонтакте. Разные игры ВКонтакте снимаю, так что не пожалеете. Кстати, сегодня снимем влог. Да. Как мы пойдем на рыбалку. Пойдем? Вот, смотри, какой цвет получился. Вот, смотрите, какой цвет получился. Говняшка! А плохое слово? Нет. Да? Заберу плейдо. Так, не смешивай много цветов. Не буду. Ой, Так. что не... Короче, подписывайтесь на Максима канал. С вами был Тёма и Максим. Да. До скорых встреч. Пока. Пока.